Хотите обосраться от информации, выложенной в этом ролике? Тогда оставайтесь с нами. Это не будет связано с вискариком. Это будет связано с дебилоидами по единому марафону, которые вещают гадости. Погнали! Що робити? Чи варто цих злісних ухилянтів тягнути в армію? Тих, хто готовий відмовитись від громадянства України та уїхати, можна зробити наступним чином: всіх чоловіків, що знаходяться за межами України або хочуть виїхати, вважати дезертирами та позбавити всього майна, яке є у їх власності, Тут. Вот это вот голова на повних і реальних адекватних, да, поща рассказывает, що якщо чоловік мужчина, мужик. уехал с территории Украины в другое государство, его считать дезертиром. Гражданского считать дезертиром. И забрать все его имущество к себе. Себе. Ну да. То бишь, человек Всю жизнь работал, работал, зарабатывал, покупал что-то, копил всю жизнь, потом выехал, согласно Конституции, он имеет на это полное право, за границу, по своим каким-то причинам, не знаю, разным причинам. Приходит эта голова и говорит, он теперь дезертир, давайте соберем все его имущество, потому что я так хочу, мне мало нужно... Больше золота, чужого золота, сукс. <связать> в Украине, это за відповідними процедурами международного законодавства, майна у будь-якій частині світ. Забрать чужое имущество согласно нормам международного права. Что за ахинея? Чел! Вот этот маленький чел в экране, что ты суп отобрать чужое имущество у свободного человека согласно нормам международного права. Ты дебил? М? Нет, это не вопрос. Ты дебил. Для бизнесменов национализации их предприятий властности. Даже если он перепишет все на тещу, або даже на котика своего или собачку. То есть, если, допустим, я что-то там переписать на своя маман, То эта власність вже принадлежить моей маман. вот эта голова і говорить: ата брат, пашал ти на і скажи моя маман. Це mm? має бути державною політикою, має бути політикою справедливості. В Україні нарешті має сформуватися відповідальне громадянське суспільство, де громадянин формує державу, а держава як механізм гарантує справедливість у відносинах між громадянами.